Сердце такие риски почитают, так сказать, смешанные, да. И вспоминается, как и об Иисусе сказано, и на подвиг своей души он будет смотреть с удовольствием, с удовольствием. Да Действительно, это одно время и трагедия, и боль, а с другой стороны это и победа. Да? Такое чувство, но чувство больше такого удовлетворения, потому что все-таки это победа. Аминь. Аминь. А, вы знаете, а, дьявол, он пришел для чего? Украсть, убить и погубить. Да? И он делает свою черную работу, он делает свое злое дело. И у него одна цель ⁇ украсть, убить, погубить. И чем больше, тем лучше. И знаете, я верю в то, что... Произошел этот переломный момент. То, о чем мы молились, это не напрасно. То, за что погибли люди, не напрасно. Переломный момент наступил, и действительно, аж удивительно, 380 голосов сейчас голосует вся Рада. И ну, вообще, где такое было, да? И, а самое больше удивительно, что проголосовало 380 сколько там? 6, 6. за то, чтобы Юля Тимошенко освободить. 370. Вы Где это такое видно на регионалы голосуют за освобождение Тимошенко? Это, это серьезно. Но я думаю, нам не время расслабляться расслабляться. Я думаю, Голиафа оглушили, но еще не обезглавили. Оглушили, но еще не обезглавили. И знаете, я думаю, нам надо уже молиться о том и думать о том, как мы будем двигаться дальше. Украина уже без Януковича, да? Будет. Я уже вперед смотрю. Но над... дьявол то остается, и наша борьба не с Януковичем была, Аминь, а не с да? мы должны смотреть глубже, да? и Януковича уберут, но я думаю дьявол будет шукать другого Януковича, других людей, и поэтому мы не боремся с людьми, потому что иначе мы будем наступать на одни и те же грабли. Да? А мы боремся с тем, кто тех людей действует, а он пока остался, он пока есть. И знаете, и он требует своих жертв. Он требует своих жертв, и для меня как сейчас очень актуально вот, молитва Иисуса в пустыне, когда он 40 дней стоял, да, и Баумиал подходил, и так, и так, и так, но Иисус всегда уста... оставался стоять. И написано, и оставил дьявол, как написано? не вообще оставь, а на время. Я думаю, сейчас в то время, когда он а сам увидел, что он не может сделать, да? Но он жертву свою все-таки сделал, Все-таки людей потянул за собой. И тут я верю, мы могли бы быть, больше могли постараться, чтобы этих жертв было меньше. Я потому что я верю, что власть есть у церкви. И мы есть то царственное священство, мы есть Давлад. И мы молились, чтобы не было кровопролития. И пока мы молились, не было кровопролития, правокр... его нет. было. А... Потому что делать? Знаете, я хочу прочитать стих. А... Другое послание апостола Павла до Коринтян. Десятый роз, С третьего верша. Походячи в тілі, не за тілом воюємо ми. Зброя бо нашого воювання не тілесна, але міцна Бога в зруйнування тверди. ми руйнуємо задуми і всяке винесення, що підіймається проти пізнання Бога, і полонимо всяке знання на послуг Христові, і покарати ми готові всякий непослух коли здійсниться послух. Сильне слово. Ми готові покарати всякий непослух, але коли? Коли наш послух. коли ти сам в послусі, куди ти можеш карати непослух? А якщо ти сам, то виймі спочатку скалку свого ока і бревно. А? а тоді допоможеш брату скалку витягнути. Я думаю, нам не час розслаблятися, якщо ми бачимо, і це про це вже всі свідчать, що коли ми разом молимося, наша спільна молитва робить такі справи. Значить, Ми розуміємо, що Бог нам дав цей інструмент серйозний, він дієв. І я думаю, ми робимо з того висновки, і цей інструмент ніяк не будемо десь занедбувати, а будемо тривати завжди на готові. І я вірю в те, що поки церква в послусі, церква стоїть, світить і народ. Хай може не так дуже в послусі, але більш-менш теж нормально поводить себе. Але коли церква відходить, десь й сама в не послухи, що можна тоді за народ? Народ ще далі. Якщо ми з вами сповідуємо, що ми є царське священство, ми царі і священники, на цій землі, так? і все, що ми зв'яжемо, буде зв'язано, далі розв'яжемо, буде розв'язано, так? У нас є влада. Я думаю, нам треба вчитися нею користуватися, а ми побачили її силу. Бо ну, це взагалі. Так? Можливо, ну, наприклад, я вірив завжди в силу молитви. Ну, Одна справа теоретична, Знання, а друга практичність. Коли ти бачиш, можна було, ну що ми там? Ну зібралися у Львові, ну зібралися декілька церков, що нас, нас навіть тисячі нема. Ну, молимось, ну то правильно, то побожно. Але це не тільки правильно, і побожно. Дивіться, як воно діє реально, як воно воплощається реально в житті. І в мене хоч небагато волосся на голові, але те, що є, встає дим. <с paranoid> <с vérit> То що ти бачиш дійсно ну, ну вже да. Знаєте, як та церква, коли молилися, коли Петро був у в'язниці, да, вони моляться, моляться молодці. А він прийшов, стукає у двері, відкривайте, а що тут за привід прийшов? А як, а що, за що ж ви малі? Ви привіди викликали, привіди викликали, чи мене з'ясниться. <клес> Знаєте, ми деколи самі не, ус... самі не усвідомлюємо, наскільки воно ну, є, що дійсно ти молишся і Бог діє. І сам щоці? Не вже діє, Бог. Вау! І правда, Бог є на світі. дьявол остается на своем месте, и он отошел до времени. Но мы, я думаю, мы сделаем хороший урок, выводы хорошие всего, что есть. И даже не проблема может, между нами, может были непоразумения, все не надо прикрывать. Надо уметь вызнавать, каяться, говорить, да, я думаю так, а я думаю так. Не надо прикрывать все, надо от этого освобождаться. И всегда, говорят, между вами даже должны быть разногласия чтобы выявлялось искусство, иначе как в единство. Когда все молчат, улыбаются, а каждый думает свое, то не единство. Лучше как все высказываются, поговорят, но потом действительно придут к чему. Аминь. Не надо этого бояться. Мы сейчас в какой-то новой такой волне, до да, времени, в каком мы раньше не были. Но мы сделали раз в год там хвалу поклонения, еще что -то. Но молитв у нас еще таких не было мы входим в какое-то новое, да, на новый уровень, новые ступень, его тоже надо перейти. Тоже надо притереться, понять, нет вообще никаких проблем. Это даже должно быть. <как> О, аж бы было неинтересно удивительно, но как так. Сразу все сошлись и все, все, все хорошо. Просто надо да, принимать друг друга такими, какие есть. Да? И поэтому давайте мы будем молиться о том, чтобы мы не останавливались, не ослабевали. Действительно, перелом произошел, но дьявол отошел до времени, мы знаем, он опять что-то задумываться. Но мы с вами...